спасибо вам, дорогие зрители, за то, что вы так тепло и радушно встречаете Кубанский казачий хор. Мы очень рады, что в ваших сердцах мы находим отклик. И мы действительно, хотя звучали многие песни грустные, но мы не собираемся отпевать Россию. Нет, Россия жила, живет и будет жить. Как и наша родная сестра Республика Белоруссия. Жила, живет и будет жить. А сегодняшний концерт мне хочется все-таки закончить на высокой духовно-патриотической песне, которая, несомненно, относится не только к России, к Белоруссии и ко всем славянам. Пожелать вам добра, счастья, здоровья, крепости духовной, благополучия, благоденствия, личного счастья, семейного счастья, ангела вам хранителя и всего самого доброго. А звучит песня «Встань за веру, русская земля». Солист Виктор Сорокин. Песен мы сердце сложили, воспевая радость.